Я зараз не можу говорити о, не на зйомках, добре, давай пізніше. Жінка взагалі це унікальне створіння. Вона може робити тисячу справ одночасно. Готувати, просувати, слідкувати за дитиною, все, що завгодно. Однак, якщо справа доходить до паркування, тут кудись вся ця поліфункціональність зникає. Куди? Не знаю. Зараз будемо її шукати разом з моїм другим інструктором Сергієм Лекінчиком. Оскар! Йдемо, йдемо. Привіт! Привіт! Женщина с легкостью справляется со всей мишурой вокруг нее, но вот как только дело касается парковки, почему-то вот все пропадает, мы теряемся и постоянно у нас машина поцарапана со всех сторон. Парковка для нас просто феноменально оказывается сложным явлением. очень хочу, чтобы сегодня для меня или наших зрителей мы определили какие-то основные правила, при которых больше наша машина поцарапанная и чужая не будет. Я сегодня тебе дам три правила, которые полностью будут исключать любые неприятности при парковках. Ты за руль? Отлично. Давай. Так, Ротвейлер, иди погуляй. Зеркала все сразу, да? Поправляем. Ну что, настроилась? Ты знаешь, настроилась, но все-таки вопрос по зеркалам никуда не исчез. Самое главное, чтобы настроить зеркало так, чтобы не подтягиваться в сторону зеркала головой. Очень многие водители, знаешь, как да. смотрят? Да, они начинают, во-во-во, вот так, да, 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 да. То есть легкий поворот головы, и ты же четко э, понимать, что происходит в зеркалах. Угу. Значит, условно разбиваем зеркало на три части. Вот в первой, в одной трети, мы максимум в одной трети должны видеть габариты своей машины, не больше. И две трети пространства снаружи, чтобы как можно меньше была мертвая зона. В средней части, вот примерно ты должна видеть пространство метров 200 назад параллельно дороге. В нижней части примерно нужно где-то вот видеть верхний край арки заднего колеса. Дальше. Моя любимая параллельная парковка. У меня любимое название. Это заезд в тещин карман. Давай начнем. Давай. Значит, правило первое. Прежде чем начать движение, надо всегда увеличить сектор обзора. Покрутить голову влево, вправо. Мы живем в такой стране, что если мы куда-нибудь прицелились запарковаться задним ходом, не факт, что туда уже двое перед этим заезжают. Да? Как определить, что я влезу в этот тещин карман? Габариты автомобиля плюс 2 метра. То есть это э, расстояние, которое позволит тебе в один прием запарковать автомобиль. Номер два. На сто процентов видеть, куда ты едешь. Движение задним ходом – это всегда привязка к каким-нибудь ориентирам. Никакой интуиции особенно женской. То есть стопроцентный контроль. Мы должны видеть либо поворот головы, либо зеркала. Четко контролируем полностью зону, куда мы пытаемся запарковаться. Ну а вот эта вот э, манера водителей вот так парковаться, когда они поворачиваются полностью, и вот смотрят, тут же все видно хорошо. Э -э, в какой-то момент эффективно повернуть голову, но больше контроль э -э, по зеркалам. Ну главное, чтобы эти зеркала были Но вообще... Самое главное, более безопасно. Выравнивай колеса. Когда это...